войну, не воевал, годами был для фронта слишком молод, но не по-детски рано испытал все тяготы войны и лютый голод. Ах, этот голод, как же он терзал, как мучил тело, запивая разум, а хлеба пай был так ничтожно мал, что проглотить его хотелось сразу. Да и чего там было оставлять, не разделить того, что меньше мало. На стенку вздыхала горько мать, и к детским кровам хлеб свой добавляла. Сама же тихо тая, как свеча, и жаловалась, на завод бежала, где не хватало сильного плеча, и вопреки всему семья держалась. Чтоб мирная скорее пришла весна, мужья двое вернулись, братья, деды, трудился тыл без отдыха и сна, все силы отдавая для победы. Подростки с матерями стали в ряд, миг подрослев, забыли про игрушки, а в хатах вечерами для солдат кисеты шили дети и старушки. Отец мой в ту войну не воевал, годами был для фронта слишком молод, но помнит, никогда.